Доброе время суток. Обладателям Citroёна Berlingo посвящается пару коротких видео, которых я не нашел в YouTube. Первая проблема, которая у меня возникла, это было, покатался на нем годик, и возникла проблемка. Сейчас, секундочку. Началось стучать с правой стороны. Такое ощущение, как будто стойка открученная. Искал. Ну, в общем, так и не нашел. Пока не начал шатать двигатель. И оно себя проявило, конечно. Шатал подушку. И подушка с этой стороны, вот, под бачком гидроусилителя. Вот здесь вот подушечка стоит. Подушка шевелится, живет своей жизнью. Начал закручивать, ничего не дало. А вот снял фару, и там вот там вот вдалеке, вдалеке, вон там стоит, должна была быть гайка, которая зафиксирована специальной пластиной. Ну вот эта пластина отвалилась, гайка соответственно открутилась, и подушка начала жить своей жизнью. Устранение. Снимаем фару. Долго мучаемся, туда подлазим, отстегиваем чуть-чуть бампер, нагинаем его. И бампер, вот, кстати, кто не знал, вот есть такие вот фиксаторы бампера. Туда залаживаем отверточку и аккуратненько их поддеваем и отщелкиваем бампер. И путем долгих манипуляций, придерживая гаечку, вот там ее даже не видно, она там квадратненькая такая, придерживая гаечку, закручиваем ее. Вот так вот.